годовщина со дня освобождения города Львова. Те, кто освобождал Львов, большинство из них восстанавливали то, что было разрушено. Большинство из них осталось жить здесь. Большинство из них были нормально здоровыми людьми. Сотни, тысяч во Львове ветеранов, которые освобождали город Львов. Однако время берет свое. Если 4 года тому назад было порядка 80 человек освободителей города Львова, то на сегодняшний день их осталось 20. Из них 6 человек Вчера присутствовали на торжественном собрании, которое мы отметили в этот памятный день. Остальные не могли прийти. Товарищи, говоря о освобождении города Львова, нужно сказать, что силами тех же самых победителей, силами освободителей города Львова были восстановлены. Но благодаря активным действиям советской армии город ⁇ Львов ⁇ был спасен от разрушения. И в этот период, начиная с 1944 -го года, до 90-х годов шло восстановление города. начала 90-х годов и за последние 20 лет почти все разрушено. Уничтожено управленческое руководство народным хозяйством города Львова. образовался вакуум в вопросах ответственности за выполнение поставленных задач. Эта власть, она не занимается вопросами, не ветеранскими, не народным хозяйством они занимаются накоплением большого количества грошей.